Привет, дорогие друзья! Сегодня я приготовлю масляный крем на швейцарской меренге. Это очень стабильный крем, он отлично держит форму, получается очень-очень рельефным. Отлично подходит под мастику, а также его можно использовать просто для выравнивания тортов и для украшения тортов, создания цветов в малазийском стиле. Он отлично подойдет для любителей масляных кремов. Для приготовления масляного крема на швейцарской меренге нам потребуются белки, сахар, ванильный сахар и мягкое сливочное масло жирностью 82,5%. В сухую чистую миску помещаем белки, ванильный сахар и сахар. И отправляем смесь на водяную баню. Вода в кастрюльке должна слабо кипеть, дно миски не должно касаться воды. Постоянно перемешивая, доведем смесь до растворения сахара. Температура смеси при этом достигнет примерно 60 градусов. Убедиться, что весь сахар растворился, можно следующим образом. Захватываем много смеси и протираем ее между пальцами. Если крупинки сахара не ощущаются, значит сахар растворился. И можно снимать смесь огня. Переливаем белок с сахаром в чашу миксера. Перед этим чашу миксера я удержу некоторое время в холодильнике, чтобы меренга лучше взбилась и быстрее. И начинаем взбивать на высокой скорости миксера. Взбивать меренгу будем до очень плотного состояния и до того момента, когда она остынет до комнатной температуры. Вот такая вот плотная меренга должна получиться. Она должна остыть до комнатной температуры. Продолжим взбивать меренгу на высокой скорости и добавим по 1 чайной ложке мягкое сливочное масло. Смотрите, какой пышный крем получился. Отлично держит форму. Очень-очень гладкий. Сейчас я немножко промешаю венчиком, чтобы снять со стенок оставшуюся меренгу и не размешавшееся масло. Взбиваю еще в течение 1-2 минут. И можно будет приступить к окрашиванию крема. Или же к прослаиванию торта, если вам нужен не окрашенный крем. Посмотрите, какой стабильный и рельефный получается крем. Он отлично держит форму. Он подойдет для приготовления цветов в малазийском стиле, а также для выравнивания торта под мастику или просто кремом.